Навсегда завладели вы сердцем моим. Бегонии, тюльпаны, альтернантеры, Бобруйск цветет и пахнет. Город на Березине украсили более 150 тысяч разноцветных растений. Перед посадкой мы наносим рисунок, а потом, соответственно, высаживаем цветочную рассаду. И ухаживаем за ней. 75-я годовщина победы в Великой Отечественной войне. Рядом алая звезда. Живая композиция украшает холм возле цитадели. Пестрые картины радуют глаз на парадном въезде в город. Слова с цветов появились возле Первомайской администрации. Экологичные яркие виолы теперь украшают центральную площадь. Здесь больше 200 цветков. Эти растения создают необычный эффект. Клумбу словно припорошило снегом прямо в середине мая. Жители оценили старания озеленителей. Конечно, красиво. Нам это приятно. Мне нравятся тюльпаны и розы. В этом сезоне в Бобруйске вырастет еще 350 тысяч цветов. Работы закончат аккурат ко дню города. Максим Кембель, Максим Галенко, Бобруйск 360.